Прежде всего, я искренне хочу поздравить всех нас, жителей нашей независимой Украины, с наступающим годом 2015. Очень хочется верить, что 2015 год ⁇ год, когда мы перейдем действительно к настоящему миру. Решим все те конфликтные ситуации, которые происходят на протяжении последнего года 2014. Пусть все проблемы, которые были, останутся в 2014. А мир, добро, счастье, благополучие, экономического роста перейдут уже в 2015 год и во все годы. Добра, счастья, всего самого наилучшего, дорогие наши жители нашего государства Украины. 2014 год был годом обретения настоящей независимости Украины. Независимости от России, которой у нас по-настоящему никогда не было. Это был год борьбы за независимость, кровопролитной борьбы, в которой Украина выстояла, и Украина выстоит и победит. Я желаю всем нам в 2015 году мира. Я надеюсь, что мы вместе с мировым сообществом заставим Путина вернуть нам Донбасс и Крым. И в целом наша страна станет процветающим европейским государством. Всех жителей Украины с наступающими праздниками, с Новым Годом и с Рождеством. Хочу пожелать всем мира, здоровья, удачи, единства, процветания, мудрости, ну, всего самого необходимого, для того, чтобы наша страна была счастлива и каждый из жителей Украины тоже был счастлив.